أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. О ранении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в этой битве есть несколько повествований. Хазрат ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, повествует: гнев Всевышнего Аллаха усиливается в отношении того, кого Всевышний Аллах убил, когда он стоял на пути Аллаха. Гнев Всевышнего Аллаха усиливается в отношении того народа, который залил кровью лицо пророка. Табарани повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был ранен, он сказал: гнев Всевышнего Аллаха усиливается в отношении того народа, который ранил лицо пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до крови. Затем, немного помолчав, он сказал: «О Аллах, прости мой народ, поскольку они не знают». В двух достоверных книгах хадисов также повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова и снова повторял: «О Аллах, прости мой народ, поскольку они не знают». Одним словом, милосердие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, которое было облачено милостью Всевышнего Аллаха, также облачило его в тот момент, когда он был ранен и кровь стекала с него. И он вознес мольбу со словами: «Гнев Всевышнего Аллаха пробуждается тогда, когда народ начинает мучить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. О Аллах, люди, поступающие так, не знают. Они поступают так по причине неведения. Прости их и не наказывай их из-за их ошибок. О Аллах, благослови Мухаммада и его народ». Какой же это великий пример проявления милости и милосердия? В Сахих Бухари Хазрат Абдуллах ибн Масуд повествует: «Я как будто до сих пор вижу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как он рассказывает события из жизни одного из пророков, которого избил и обогрел собственной кровью его народ. Он смывал со своего лица кровь и говорил: «О Аллах, прости мой народ, поскольку они не знают».
वो अपने चेहरे से खून पोंछ रहे थे और कहते जाते थे कि ए अल्लाह मेरी कौम को बख्श В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» написал: достигнув горного перевала, посланник Аллаха с помощью Хазрата Али очистил свои раны. С большим трудом Абу Убайда ибн Аль-Джарах зубами вытащил 2 железных осколка, глубоко вонзившихся в щеку посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в результате этого были сломаны 2 его зуба. В то время раны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень сильно кровоточили, и, увидев эту кровь, он с глубокой печалью сказал: हसरत के साथ फरमाते थे कि कैफा यफलहु कौमन खज़बू वजहा как будет процветать тот народ, который запятнал лицо своего пророка его собственной кровью только за то, что он призывает их к Богу. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, некоторое время молчал, а затем изрек: देर के लिए खामोश हो गए और फिर फरमाया अल्लाहुम्मा «О мой Аллах, прости мой народ, ибо они совершили эту ошибку по невежеству, и они не знают». क्योंकि इनसे ये कसूर जहालत और लाजमी में Повествуется, что в связи с этим был ниспослан следующий аят Священного Корана. रिवायत आती है «И Аллаху принадлежит то, что в небесах и что на земле. Он прощает, кого угодно Ему, и карает, кого угодно Ему». इससे तुम्हें कोई सरोकार नहीं खुदा जिसे चाहेगा माफ करेगा और जिसे चाहेगा अजाब देगा Фатимату Захра, лучезарная Фатима, да будет доволен ею Аллах, которая прибыла из Медины, услышав ужасные вести о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после этого быстро добралась до Ухуда. Как только она прибыла туда, она начала промывать раны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но кровотечение никак не прекращалось. Наконец, Хазрат Фатима сожгла циновку из соломы и приложила ее сгоревший пепел к ране посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и только тогда его кровь остановилась. В это время и другие женщины тоже ухаживали за ранеными сподвижниками и получили за это духовную награду. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в связи с этим написал: в битве при Ухуде в шлем посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попал камень, и осколки шлема вонзились в голову посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он потерял сознание и упал на тела сподвижников-мучеников. После этого тела некоторых сподвижников-мучеников падали на благословенное тело посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и люди подумали, что он тоже погиб. Но когда его подняли из ямы, и он пришел в себя, он даже не подумал о том, что враги ранили его, сломали ему зубы, убили его близких, родственников и друзей. Напротив, он стал молиться: «О мой владыка, эти люди не знали о моем статусе, поэтому прости их грехи». Повествуется также о ниспослании ангелов в битве при Ухуде. Хазрат Саад бин Вакас повествует: в битве при Ухуде я видел 2 людей справа и слева от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они были облачены в белые одежды и отчаянно сражались, защищая его. Я никогда не видел их ни до, ни после этого. Это были ангелы Аллаха, Хазрат Джабраил и Хазрат Микаил, мир им. Это повествование взято из Бейхаки. Муджахид сказал: в битве при Бадре сражались также и ангелы. Бейхаки сказал: он имел в виду, что когда мусульмане ослушались повеления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не вытерпели, ангелы не стали сражаться. То есть пока люди, которые находились на холме, терпели и повиновались, ангелы хранили их. Но когда они проявили нетерпение, тень ангелов удалилась от них, но Аллах знает лучшее. Мухаммад ибн Умар со слов своих наставников относительно аята: «Да, если будете вы терпеть и будете богобоязненны,
повествует: मोहम्मद बिन उमर ने अपने शयूख से अल्लाह ताला के फरमान они убежали, не проявив терпения, и поэтому им не было оказано помощи. सब्र नहीं किया। Его наставники также повествуют, что когда Хазрат Мусаб бин Умейр обрел мученическую смерть, появился один из ангелов с его лицом и взял в руки знамя. Однако в этот момент он не сражался. एक फरिश्ते ने झंडा पकड़ लिया, Харис бин Сама в связи с этим повествует: हारिस बिन सिम्मा इन हालात का в день битвы при Ухуде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился на горном проходе. Он спросил про Абдурахмана бин Ауфа. Я сказал ему, что видел его в горах, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: несомненно, ангелы сражаются вместе с ним. Затем я отправился к Абдурахману бин Ауфу и увидел вокруг него тела 7 неверных. Я сказал ему: твоя правая рука преуспела. Неужели ты убил их всех? Он сказал: этого и того убил я, а остальных убил тот, кого я никогда не видел. Я сказал: Аллах и Его посланник, мир ему и благословение Аллаха, сказали правду. Воистину, ангелы сражались вместе с ним. Ибн Саад передает от Абдуллы ибн Фасла бин Аббаса следующее. В день битвы при Ухуде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил знамя Мусабу бин Умейру, который стал мучеником. После его смерти один из ангелов с его лицом подобрал это знамя, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «О Мусаб, выходи вперед!» Однако ангел, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не Мусаб». И тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, понял, что это ангел, посредством которого ему была оказана помощь. Мухаммад бин Сабит повествует: в день битвы при Ухуде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Мусаб, выходи вперед!» Абдурахман бин Ауф, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Разве Мусаб не стал уже мучеником?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, но его заменил один из ангелов, которого тоже звали его именем». Алама ибн Асакир передает от Хазрата Саада бин Аби Вакаса: в битве при Ухуде я заметил, что когда я выпускал стрелы, один красивый человек в белых одеждах подносил мне стрелы. Я не знал его, и позднее я понял, что это был ангел. Умейр ибн Исхак повествует: в день битвы при Ухуде люди отдалились от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а Хазрат Саад продолжал выпускать стрелы, находясь возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время один молодой человек подносил ему стрелы, которые он выпускал из лука. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к своему сподвижнику, сказал: «О Абу Исхак, выпускай стрелы». После сражения мы больше никогда и нигде не видели этого человека, и никто из нас не знал его. Алама Бейхаки повествует: «И воистину оправдал уже для вас Аллах обещание». В этом аяте Всевышний Аллах обещал верующим выполнить свое обещание, если они будут терпеливыми и богобоязненными. Он поможет им 5000 ангелов, и Всевышний Аллах так и поступил. Но когда эти люди ослушались повеления Всевышнего Аллаха и покинули свои ряды, лучники, которым посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел не покидать своих рядов, покинули их, желая мирского, ангелы удалились от них, прекратив оказывать им свою помощь. В это время Всевышний Аллах ниспослал следующий аят. «И воистину оправдал уже для вас Аллах обещание свое, когда уничтожили вы их по повелению Его, до тех пор, пока не упали вы духом. Потом Он отклонил вас от них, чтобы испытать вас». В этой связи в одной из своих проповедей Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, сказал: «Сподвижники, да будет доволен ими Аллах, повествуют, что ангелы, которых они видели в битве при Бадре, были облачены в черные тюрбаны
и у них была одна единая форма. Когда сподвижники видели их, они были в черных тюрбанах. Когда были собраны разные повествования об этом, они все были удивлены. Однако так и должно было быть, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, говорил об этом в связи с толкованием слова «муссаввимин», отмеченные ангелы. Также в битве при Ухуде видели ангелов в красных тюрбанах. Красный цвет означает печаль и горе, поскольку они в своей жизни не видели такой печали и такого горя, как в битве при Ухуде, когда был ранен посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они получали печальные вести одну за другой, и из-за этих печальных вестей упали духом. Одним словом, в этой битве для ангелов был избран красный цвет, который содержал в себе аспекты печали, горя и крови. Существует множество событий, проявления стойкости и преданности сподвижников, когда они жертвовали своей жизнью, защищая посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Существует повествование относительно Хазрата Анаса бин Назара Ансари. Хазрат Анас повествует: «Мой дядя, Хазрат Анас бин Назар, не смог принять участие в битве при Бадре. Обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Я не мог принять участие в первой битве против многобожников. Если Аллах даст мне возможность сражаться с многобожниками, то воистину Он узнает, что я сделаю». Таким образом, в битве при Ухуде, когда мусульмане ушли с поля битвы, обратившись к Аллаху, он сказал: «О Аллах, я прошу прощения за то, что они сделали. Я свободен от того, что сделали многобожники». Затем он пошел дальше и встретился с Хазратом Саадом бин Муазом. Обратившись к нему, он сказал: «О Саад бин Муаз, рай!» Далее он сказал: «Клянусь владыкой Назара, я ощущаю запах, исходящий от Ухуда». Хазрат Саад, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О посланник Аллаха, я не смог сделать то, что сделал Назар. Он храбро сражался». Хазрат Анас повествует: «Мы обнаружили на его теле больше 80 ран от мечей и копий. Он стал мучеником, и многобожники надругались над его телом. Никто не смог опознать его, кроме его сестры. Его сестра опознала его по его пальцам. Относительно него и подобных ему людей Всевышний Аллах ниспослал аят: «Среди верующих есть мужи, которые оправдали то, в чем заключили они завет с Аллахом». Ибн Исхак повествует: дядя Анаса бин Малика, Анас бин Назар, проходил мимо Талхи бин Убайдуллы, Умара бин Хаттаба и других сподвижников из числа мухаджиров и ансаров. Обратившись к ним, он сказал: «Почему вы сидите здесь?» Они ответили: «Посланник Аллаха погиб». Анас сказал: «Теперь, после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с какой целью вы будете жить? Умрите так же, как умер он». Затем Анас бросился на ряды неверных и сражался настолько мужественно, что стал мучеником. Его именем был назван Анас бин Малик. Анас бин Малик повествует: «В тот день мы обнаружили на теле Анаса бин Назара 70 ран.
Никто не смог опознать его тело, кроме его сестры. Только она опознала его по пальцу. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «В то время разразилась очень опасная битва, и это было время великих испытаний и скорби для мусульман. Как упоминалось выше, услышав известие о мученической смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, многие сподвижники пали духом, сложили оружие и отошли на одну сторону поля боя. Хазрат Умар также был среди этих людей. Эти люди сидели в стороне от поля боя, когда случайно появился сподвижник по имени Анас бин Назир Ансари. Увидев их, он стал спрашивать: «Что вы здесь делаете?» Они ответили: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял мученическую смерть. Есть ли теперь смысл сражаться?» «Это самое подходящее время для битвы», — ответил Анас, «чтобы мы тоже могли достичь смерти, которую обрел посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Какое вообще может быть удовольствие в жизни после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха? Затем Саад ибн Муаз подошел к нему, и Анас сказал: «Саад, я ощущаю благоухание рая с этой горы». После этого Анас ворвался в ряды врагов и обрел мученическую смерть в бою. После битвы на его теле было обнаружено более 80 ранений, и никто не мог опознать его мертвое тело. Наконец, его опознала сестра по метке на его пальце. Хазрат второй халиф обетованного Мессии в связи с этим написал: «Дядя Хазрата Анаса принимал участие в битве при Ухуде. Он смело сражался и защищал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время атак неверных. В итоге мусульмане одержали победу и стали собирать трофеи и военнопленных. Глупые противники назвали это разбоем, однако это не было разбоем. Напротив, это было средством остановки противника. Тем временем один мусульманин по имени Анас бин Назар бродил по окрестностям, полагая, что мусульмане победили. Он видел, как они одержали верх над врагом, но поскольку он был голоден, он отступил с поля боя с несколькими финиками в руке. Как только он увидел плачущего Умара, он застыл в изумлении и спросил: «Умар, что с тобой? Почему вместо того, чтобы радоваться великолепной победе, одержанной мусульманами, ты плачешь?» Умар ответил: «Анас, ты не знаешь, что произошло. Ты видел только первую часть сражения. Ты не знаешь, что враг захватил высоту на холме и яростно напал на нас. Мусульмане рассеялись, полагая, что уже победили, и этому нападению врага не было оказано никакого сопротивления. Только пророк, мир ему и благословение Аллаха, выстоял против врага с горсткой сподвижников, и все они пали, сражаясь. Если это правда, — сказал Анас, — то какой смысл сидеть здесь и плакать? Куда ушел наш любимый наставник, туда должны пойти и мы». В руке у Анаса был последний финик. Он собирался положить его в рот, но вместо этого бросил со словами: «О, финик, кроме тебя, есть ли что-нибудь между Анасом и раем?» Сказав это, он обнажил свой меч и бросился на вражеское войско 1 против 3000. Он не мог сделать многого, но дух одного верующего превосходит многих. Доблестно сражаясь, Анас в конце концов был ранен, но продолжал сражаться. После этого вражеская армия варварски набросилась на него. Говорят, что когда битва закончилась и были опознаны погибшие, тело Анаса опознать не удалось. Оно было разрублено на 70 частей. Наконец, сестра Анаса, опознавшая его по его изуродованному пальцу, сказала: «Это тело моего брата». Еще в одном месте Хазрат второй халиф обетованного Мессии написал: «В битве при Ухуде, когда распространилась весть о мученической смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дядя Хазрата Анаса увидел на вершине холма плачущего Хазрата Умара. Он спросил его: «О, Умар, почему ты плачешь, когда мусульмане одержали победу?» Хазрат Умар ответил ему: «Разве ты не знаешь, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал мучеником?» В это время дядя Хазрата Анаса ел финик. В его руке оставался один финик, бросив который, он сказал: «Теперь между мной и Аллахом не осталось никаких препятствий.
Из-за своей любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в тот момент он посмотрел на Хазрата Умара неуважительным взглядом и сказал: «Если посланник Аллаха ушел от нас в другой мир, почему ты сидишь здесь и плачешь? Давай пойдем туда, куда ушел он». Сказав эти слова, он бросился один против 3000-го войска врага. Неверные, вероятно, посчитали его сумасшедшим. Он обрел в этом сражении мученическую смерть. После битвы, когда искали его тело, было найдено 70 частей его тела, каждый его сустав был отделен от тела. Хазрат Обетованный Реформатор подробно описал события его мученической смерти в разных местах. Где-то он написал об этом подробно, где-то коротко. В одном месте он написал: «В одном из хадисов повествуется о том, как один сподвижник из числа ансаров по имени Малик бин Анас по ошибке не мог принять участие в битве при Бадре. Когда он услышал от сподвижников, которые принимали участие в битве при Бадре, об этом сражении, он стал быстро ходить туда-сюда и со страстью сказал: «Ничего, когда у меня появится возможность, я покажу, как должен принести себя в жертву верующий». Таким образом, он принял участие в битве при Ухуде. В тот момент, когда по причине внезапного нападения врага мусульмане отошли назад, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался в одиночестве, и, будучи раненым, камнем упал поверх других тел, и несколько минут люди не видели его. Они подумали, что он погиб. И поскольку Медина находилась недалеко от Ухуда, несколько человек прибежали туда и распространили весть о мученической смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Для людей, которые находились недалеко от поля битвы, такая весть стала подобна раскату грома молнии. Среди этих людей был и Хазрат Умар. Он сидел на камне и плакал. В это время мимо него проходил Малик бин Анас. У него в руках было 2-3 финика, и он был голоден еще с начала битвы. Он ушел с поля битвы, когда мусульмане одержали победу. Хазрат Умар вернулся с поля битвы после него, когда враг снова напал на мусульман. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, упал из-за ранения, и сподвижники подумали, что он стал мучеником, Хазрат Умар заплакал. Малик бин Анас был рад победе мусульман, поэтому он удивился, увидев плачущего Хазрата Умара, и, обратившись к нему, сказал: «Умар, это время радости или печали? Нужно радоваться тому, что мусульмане одержали победу». Хазрат Умар поднял голову и, посмотрев на него, сказал: «Наверное, ты не знаешь, что после этого положение на поле битвы изменилось. Враг снова напал со стороны горы по причине внезапного нападения. Мусульманское войско разбежалось, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрел мученическую смерть». В этот момент в руках Малика оставался последний финик. Он бросил его и сказал: «Теперь между мной и моим любимым не может быть никакого препятствия». Затем, взглянув на Хазрата Умара, он сказал: «Если ты говоришь правду, то сейчас не время плакать. Мы должны пойти туда, куда ушел наш любимый». Сказав эти слова, он вытащил свой меч из ножен и бросился на врага. Может ли один человек противостоять сотням людей? Спустя некоторое время его тело было разрублено на части, и он упал на землю. Когда Всевышний Аллах даровал победу мусульманам, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Где Малик бин Анас?» Люди ответили: «Мы не знаем, где он». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел отыскать его. В это время сестра Малика, услышав страшную весть о смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, побежала на поле битвы и увидела там часть разрубленного тела. По пальцу она опознала тело своего брата Малика, и она сразу же сообщила об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вот такой была любовь сподвижников к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Иншаллах, эта тема будет продолжена. В эти дни особенно молитесь за мусульман Ахмади Йемена. В эти дни они подвергаются большим трудностям. Также молитесь за весь мусульманский мир. Пусть Всевышний Аллах установит единство среди них и одарит их мудростью и разумом. Также молитесь за общее состояние мира, он очень быстро идет к войне. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними.
После пятничной молитвы я совершу 2 погребальные молитвы джаназа гайб в отсутствии покойного. Первый покойный, уважаемый хафиз доктор Абдул Хамид Куманга Сахиб, заместитель амира общины Сьерра-Леоне. Он умер 13 января после непродолжительной болезни в возрасте 45 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. Муса Мива Сахиб, амир общины Сьерра-Леоне, пишет: покойный доктор Куманга Сахиб в общине Сьерра-Леоне платил самые большие взносы в асият. Когда я просил членов общины сделать пожертвования для покупки нового места для проведения джальсы, покойный доктор Сахиб обещал сделать крупное пожертвование. До своей смерти он пожертвовал на этот проект $10 000. Он посвятил 5 лет служению в фонде Нусрат Джахан. Он был назначен служить в Нигерию, пока его документы были в процессе подготовки. В это время один из наших пакистанских врачей уехал из Сьерра-Леоне, и покойный с большим трудолюбием служил в больнице Фритаун. Леоне. Он очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он очень сожалел о том, что он так и не смог встретиться с халифом времени. Он дважды подавал документы, но так и не смог получить визу. Во время своего служения он лечил бесплатно многих людей. Он оплачивал учебу в колледже тем ахмадийским студентам, родители которых не имели средств для оплаты. Покойный был честным, трудолюбивым и помогающим другим людям. Он женился на младшей сестре Томи Колун Сахиба Дия Яда Куманга Сахибе. Он оставил 2 маленьких детей в возрасте 4 и 2 года, дочь и сына. Миссионер Саидуль Хасан Шаа Сахиб пишет: покойный обладал многими хорошими качествами, о которых я знаю лично. Когда Муса Мива Сахиб был назначен новым амиром, он был очень важным человеком в его команде. Покойный получил диплом врача-гинеколога в Кении. Он служил с огромным трудолюбием, служил днем и ночью, забывая о том, что дома его ждет супруга и дети. Он был хафизом священного Корана и читал священный Коран красивым голосом. На прошлом Рамадане он возглавлял молитву Таравих, и людям это очень понравилось. Скромность была одним из его превосходных качеств. Он всегда встречался со всеми с улыбкой и всегда скрывал свою болезнь и боль. Сафир Ахмад, миссионер, пишет: покойный доктор Сахиб обладал прекрасными качествами. Он был известным человеком. Всевышний Аллах одарил его руки силой исцеления. Когда люди посещали его, вместе с физическим лечением он исцелял их и духовно. Он проповедовал им учение истинного ислама, Ахмадията. Покойный регулярно совершал 5-кратные молитвы, молитву Тахаджуд и соблюдал посты. Он всегда вовремя оплачивал чанду. Он бросал все свои мирские дела ради дел общины. Он очень сильно уважал миссионеров и служителей общины. Уделял особое внимание совершению пятничной молитвы. Он посещал мечеть в Портлоге, оставив все свои дела. Абдулла Хай Крома Сахиб, второй заместитель амира общины, пишет: покойный доктор Куманга Сахиб был членом команды, которая перевела священный Коран на язык Менде. Покойный регулярно совершал 5-кратную молитву и молитву Тахаджуд. Он был настоящим вакфе зиндаги, посвятившим свою жизнь служению Аллаху. После государственной службы он всегда служил и в Ахмадийской больнице.
До молитвы Магриб он служил там и затем приезжал в миссионерский дом. Он служил там допоздна и после этого возвращался домой. Он часто видел вещи и сны, которые исполнялись. По указанию халифа времени покойный составил 10-летний план по образованию, который в будущем будет очень полезным для общины. Как заместитель амира я поддерживал с ним глубокую связь. Он обладал прекрасными качествами, например, такими как любовь к общине, выполнение своих обязанностей перед Всевышним Аллахом, соблюдение прав Его творений, щедрость, скромность и пожертвование на пути Всевышнего Аллаха. Аль-Вамиси Сахиб пишет: покойный поступил в Джамиат Аль-Мубаширин в 1989 году и с отличием закончил это учебное заведение в 1991 году. Он всегда получал высокие баллы, там же он самостоятельно выучил наизусть священный Коран. Затем там началась гражданская война, и всем пакистанским миссионерам пришлось уехать оттуда. Доктор Сахиб переехал в Фритаун, где служил миссионером, и некоторое время он служил в качестве временного амира. В тот период однажды членам общины отсюда были отправлены кое-какие вещи. Когда об этом узнали мятежники, они напали на наш миссионерский дом. Все, кто находился в миссионерском доме, спрятались там. Они захватили меня и, приставив пистолет к моему горлу, потребовали от меня ключи от склада. В то время ключи от склада были у покойного доктора Куманга Сахиба. Увидев это, он сразу пришел туда и отдал им ключи. Они забрали оттуда некоторые вещи и уехали. Халид Махмуд Сахиб пишет: покойный доктор Сахиб с большой любовью и преданностью относился к институту Ахмадийского халифата. Он был очень искренним человеком. Он всех уважал и обладал сочувствием к членам общины. Он относился с уважением и к старшим, и к младшим по возрасту. Если кто-то давал ему советы в отношении общины, он сразу принимал их. Он всегда говорил, что в общине всегда должны быть такие преданные люди, которые бы всегда старались ради развития общины. Я видел очень мало людей, которые открыто могли назвать хорошее хорошим и плохое плохим. Покойный был смелым и храбрым человеком. Он обладал очень красивым стилем речи. Он относился к людям с мягкостью, совершал молитвы, оставив все свои дела. Если кто-то поступал с ним жестко, он всегда отвечал им с мягкостью и говорил, что мусульманин Ахмади не должен быть жестким. Женская организация общины Великобритании строит большую больницу для женщин. По милости Всевышнего Аллаха, это крупный проект. Бывший президент женской организации Великобритании, доктор Фриха Сахиба, посещала строительную площадку этой больницы. Она пишет: «Я видела покойного. Он был очень полезным человеком для людей. Я встречалась с ним, и он дал очень полезный совет для этого проекта. Он также показал мне государственную больницу, в которой служил сам. Его страсть служения человечеству оказала на меня сильное впечатление. Несмотря на недостаток средств, он служил с большим трудолюбием. На его лице всегда была улыбка и сочувствие. Он обладал страстью служения бедным слоям населения своей страны. Я думала, что после завершения этого проекта он будет служить в этой больнице, однако у Всевышнего Аллаха были на этот счет свои планы». Его супруга Кадиата Сахиба пишет: «Мой покойный супруг был очень добрым человеком. Он был очень искренним и преданным членом общины. Он всегда давал предпочтение делам общины перед своими личными делами. До того, как отправиться на лечение в Сенегал, он сказал мне: «Наша вера и упование только на Аллаха. Он наше все. Никогда не стоит переживать, даже если со мной что-то случится». Он ухаживал за своими пациентами и бесплатно лечил их, особенно мусульман Ахмади. Он обладал многими прекрасными качествами, о которых мне рассказывали многие люди после его смерти. Я свидетельствую, что он регулярно совершал пятикратную молитву, молитву Тагаджуд и регулярно ежемесячно платил чанду васият. Каждый год в месяц Рамадан он минимум один раз перечитывал священный Коран
и наставлял меня относительно этого. Он был прекрасным мужем и отцом. Мы всегда были довольны им. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах станет защитником и помощником для его жены и детей. Вторая покойная, уважаемая Тахира Назир Бегим Сахиба. Ее также звали Тахира Рашидуддин. Она была супругой миссионера Чодри Рашидуддин Сахиба. Она умерла несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна ляхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха она была мусией. Ахмадият в ее семью пришел посредством ее деда Хазрата Чодри Гулям Хусейн Сахиба, а также ее деда по матери Хазрата Чодри Гуляма Хайдара Сахиба, который тоже был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. В декабре 1958 года в присутствии Хазрата Обетованного Реформатора Мауляна Джалалуддин Шамс Сахиб совершил обряд ее бракосочетания, и Хузур вознес за них мольбу. Покойная рассказывала об этом из своих снов. В 1980 году покойная была назначена членом Маджлиса Мушаварат. Хазрат Третий халиф Обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, также принимал участие в этом мероприятии. На этом собрании была дискуссия на тему об участии сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в этом собрании. По ее словам, она пришла к себе домой и подумала, как было бы хорошо, если бы Всевышний Аллах включил ее в ряды сподвижниц Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. После этого она увидела во сне Хазрата Обетованного Мессию, мир ему. Хузур пришел к ним домой и лег на правый бок. Она стояла у изголовья его кровати, и Хузур с большим милосердием, взглянув на нее, спросил: «Зачем ты пришла?» Она ответила: «Я хочу помассировать вам руку». Хузур протянул мне свою правую руку, и я долго массировала ее. После этого Хузур вышел во двор для совершения молитвы Магриб. Она тоже пошла туда. Там было очень много людей, они поднялись к окнам, чтобы увидеть Хузура. Она спросила их, как они узнали, что Хузур находится у них дома. Они сказали: «Как это может быть, чтобы Хузур пришел к вам домой, а мы не знали об этом?» В это время ее мать пекла хлеб. Она обратилась к ней и сказала: «Оставьте печь хлеб, ведь к нам пожаловал сам Хузур». По ее словам, во сне она говорила себе. В собрании говорили, что человек, увидевший Хузура во сне, включается в число сподвижников. Хузур оставался у них в течение 2 суток, и таким образом она тоже стала сподвижницей. По ее словам, она сильно благодарила Всевышнего Аллаха за этот сон. Сын покойной, доктор Алимуддин Сахиб, проживает здесь, в Лондоне. Раньше он служил на посту национального президента общины Ирландии. Он пишет: «Наша мать обладала прекрасными качествами. Особенно это касалось ее связи со Всевышним Аллахом и любви к Нему, принимавшему ее мольбы. Она видела правдивые сны, она очень сильно любила институт Ахмадийского халифата, и это было явно. Она наставляла к этому и своих детей. В детстве наша мать рассказывала нам о тех людях, которые не имели никакой связи с мирской жизнью. Она всегда рассказывала нам о халифах и других почтенных женщинах, мусульманках Ахмадии. Она всегда просила их молиться за нее. Это не значит, что она возносила мольбы сама и не просила об этом других, она просила об этом и других. Кроме этого, она гордилась Ахмадиятом. Однажды кто-то из наших родственников неуважительно высказался об общине. Обычно люди молчат об этом, однако наша мать ответила сразу и исправила этого человека. В нашей семье было известно, что она могла поспорить с родственниками, и она не могла слышать что-то плохое об Ахмадияте.
और ख़ानदान में बड़ा मशहूर था कि किसी भी अजीज़ से लड़ाई भी मोल ले लेंगी, लेकिन जमात की गैरत पर आँच नहीं आने देंगी। Муж покойный, Чодри Рашидуддин Сахиб, дважды ездил в Африку с целью проповедования. В это время она оставалась в Пакистане и занималась воспитанием своих детей. पाकिस्तान में रहीं और पूरी Она знала, с кем мы, братья, дружим. कोशिश करती रहीं। Она всегда говорила о том, чтобы мы дружили с добрыми и образованными людьми. याद है कि हम लड़के Она говорила, что нельзя дружить с кем попало. ज़ाती У нашей матери тоже были подруги, которые имели особую связь со Всевышним Аллахом. और हमेशा ये कहती थी कि मोहल्ले के नेक और अच्छे पढ़ने लिखने वाले लड़के से दोस्ती होनी चाहिए। Она всегда говорила: «Я не получаю удовольствия, находясь в окружении мирских людей. जिसका मैंने मुशाहिदा Напротив, я получаю удовольствие в окружении простых и религиозных людей». ताला से मोहब्बत का ताल्लुक Ее дочери Абда и Зубда пишут: «Мы с самого раннего детства видели свою мать, поклоняющейся и возносящей мольбу Всевышнему Аллаху. और दीन से दिलचस्पी रखते हैं। इनकी बेटी Она была доброй женщиной с огромным смирением и страстью совершала дополнительные молитвы и молитвы тахаджуд. Если она сталкивалась с трудностью, она закрывалась в своей комнате и совершала длинный земной поклон. Поскольку она была супругой человека, посвятившего свою жизнь служению религии, она в своей жизни также сталкивалась с трудностями. Однако она прожила всю свою жизнь, уповая на Всевышнего Аллаха и всегда прося Его о помощи. Ей также посчастливилось совершить хадж. Всевышний Аллах исполнил и это ее желание. Она 11 раз провела в этикафе в месяц Рамадан. 11 एतकाफ И ее дочери пишут о том, что когда люди пришли к ним выразить свое соболезнование, они особенно упоминали ее доброту и милосердие. Ей нравилось читать религиозные книги и особенно книги жизнеописания. В пятницу она особенно тщательно готовилась к поклонению. За несколько часов до пятничной молитвы она уходила в мечеть, где совершала дополнительные молитвы. Один из ее сыновей, Салимуддин Сахиб, миссионер. В настоящее время он служит в Рабве на посту Назир Умури Ама. Он пишет: «Наша мать была супругой человека, посвятившего свою жизнь служению религии. Как я уже говорил, Мауляна Джалалуддин Шамс совершал обряд ее бракосочетания, и Хазрат Обетованный Реформатор вознес мольбу. Об этом рассказал ее сын». Ее сын пишет: «Наш отец сидел в мечети Нусрат в Рабве и ждал Маульви Абдулята Джаландари, чтобы он совершил обряд их бракосочетания. Однако он не сделал этого, сказав: поскольку ты в Акве Зиндаги, Хазрат Обетованный Реформатор лично проведет церемонию вашего никаха, или она будет проведена в его присутствии». Одним словом, спустя некоторое время сторона невесты отказалась, и после этого он женился на нашей матери Тахире Сахибе. Этот брак оказался для них очень благословенным. और फिर इनका निकाह ताहिरा साहिबा से हुआ। Покойная регулярно оплачивала чанду. Финансовый секретарь женской организации общины Канады пишет: «Я видела во сне, как я открыла регистрационный журнал и стала регистрировать чанду. В это время ко мне пришла покойная Тахира Сахиба. Я сказала ей: если вы внесете $5000 в фонд Тахрики Джадид, я добавлю вас в список первых 5000 людей». И она согласилась. В то время она уехала в Пакистан. Когда она вернулась в Канаду, я рассказала ей об этом в своем сне. Как я и ожидала, она ответила «хорошо» и сразу же внесла $5000. В это время Всевышний Аллах уже даровал ей достаток. और मुझे उम्मीद थी कि ये ऐसे ही करेंगी। Пусть Всевышний Аллах простит ее и помилует ее. Пусть ее дети продолжат ее добродеяния. Аминь. अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر